Просто задали такой коварный, сколько стоит и так далее. Но это нормально. Э, вообще, э, желающие познакомиться с группой «Набат», э, наберите «Набат», не помню как. Э, э, Влад, подскажи, пожалуйста, фильм на, о «Набате». Да? Да. Вот. И там мы все рассказываем, как мы пришли к этому, ну, к такой хорошей, дорогой аппаратуре. Ну, Знаете, что самое главное? Ну, э, да, были два человека, которые продали «Москвичи». Старенькие москвичи вложили. Это первое вложение было. Но э, не деньги играют роль. А знаете, что играет роль? Желание. Вот это. А с этого начинается. Если есть у тебя желание служить Господу, все остальное приобретается. И приобретается, как Господь хочет. Как Ему угодно. Так что имейте это в виду. Хочу спеть песню «Живи и помни». Э, секундочку, Влад на свою гитару да